Pois eu te curro tão atrás do pão. O pão tá sagas a muripurim, maturim, gosto a ti. Larha kunda madrivaram, ora de cá, Spiritual Gurudev, Asmadeya Paramarada Tamaguru Pada Padma, Nitilila Pravishta Om Vishnu Pada, Ashtotara Satasi, Rupa Anugachari Varya, Sila Bhakti Vedanta Narayan Goswami. Прежде всего, я предлагаю свою шаштанду давать Пушпанджали, свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз в лотосных стоп моего духовного учителя, Нитилилы Правишты Ом Вишну Пада, Штотара Шата Шри. Rupa Nugachari Vari Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaja. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev to Srila Prabhupada and all of us, Rupa Nugagaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи тандават пранам у лотосных стоп моего Param Gurudeva, Srila Prabhupada и всей лучезарной Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all the Sangha Vaishnavas. Рештанасана Прабху. So today, on our third day of Navadvip Dham Parikrama, we performed the circumambulation of Godrum Dweep
and Madhyadvi. Сегодня во время третьего дня нашей Навадвип Дам Парикрамы мы совершили паломничество по Годрумадвипе и Мадхьямадвипе. Годрумадвип is the island of Kirtan, and that is chanting, and Madhyadvip is the island of Smaranam, meditation or remembrance. Годрумадвипа — это остров Киртаны, то есть воспевание, а Мадхьямадвипа — это остров Смараны, памятование. So you can see, we're staying in Calcutta, Manipur. Мы живем с вами. We are staying exactly. Мы живем here. Вот тут, прямо вот тут. Where the Bhagirathi? Там где река Бхагирати. Is meeting with the Jalangi. Встречается с Джаланги. So on the first day. Первый день. We travel through Antaradvip here. Мы отправились на Антарадвипу. And then. The next day we went through Simantadvip here. На следующий день мы отправились на Симантадвипу. And today we crossed over the Ganga. Сегодня мы пересекли Гангу. We traveled through Годрумадвип here. И отправились сюда на Годрумадвипу. And then through Мадхьямадвип here. And we returned. И объехали по Мадхьямадвипе и вернулись обратно. So tomorrow we'll cross the main branch of the Ganges here, the Bhagirathi. Завтра мы пересечем главную ветвь Ганги, Бхагирати. And go through Коладвип and Ритудвип. И посетим Коладвипу и Ритудвипу. So you should try to fix this lotus of Navadvip Dham in your heart and know where every petal is. Мы должны поместить этот лотос Навадвип Дхаммы в свое сердце и знать, что каждый лепесток символизирует, какой остров и какую ангу бхакти. Because Сачинандана Гаура never leaves Навадвип. Сачинандана Гаура никогда не покидает Навадвипу. So unless you keep Навадвип in your heart, how will he come into your heart? Как он сможет оказаться в вашем сердце, если вы сначала не поместите туда Навадвип Даму? So I want to speak about some of the places and the significance of Годрумадвип. Я хочу обсудить те места, которые мы и значимость тех мест, которые мы посетили сегодня на Годрумадвипе. When we're in Харихаракшетра, Харихаракшетри, from there, if you continue in the eastern direction, если бы мы продолжали в восточном направлении двигаться, there you will come to a village called Suvarna Bihar. То мы бы добрались до деревни под названием Суварна Бихар. Usually every year we go there, but this year we did not go because we went to Naimisharanya. We cannot fit in all every place in every parikrama, so there's some variety every year. Во все прошлые годы мы посещали Суварна Вихар, но сегодня мы не посетили Суварна Вихар, место Суварна Вихара мы посетили Наймишаранью, то есть для разнообразия. So on this map, Suvarna Bihar is number 15. Просто невозможно посетить все места. Суварна Бихар помечена номером 15 на карте. So we were very close by, but we'll go directly there now by heart. Сегодня днем мы были там неподалеку, но сейчас мы отправимся прямо туда, переместимся туда сердцем. Srila Jiva Goswami. Srila Jiva Goswami. Come to Navadvip Dham and beg Nityananda Prabhu. Oh Nityananda Prabhu, please reveal to me. Take me on the parikrama of Navadvip Dham. Взывал к Нитянанде Прабху, просил его о том, чтобы тот провел его по Навадвип Дам парикраме. Nityananda Prabhu, let the young Jiva Goswami in the same route we are taking through Antaradvip, Simantadvip, and then they eventually came, crossed the Jalangi and came to Годрумадвип. Nityananda Prabhu, он изначально провел Джива Госвами Падом тем самым маршрутом, по которому мы двигаемся с вами во время парикрамы. With Srivas Thakur and other Vaishnavas as well. Их сопровождали Шривас Такур и другие вайшнавы. Singing and dancing the whole way. Они пели, танцевали весь путь. When they arrived in the place called Suvarna Vihar, и когда они прибыли к Суварна Вихару, Srila Nityananda Prabhu said, "О, Jiva, listen to the history of this place." Шри Нитянанда Прабху сказал, "О, Джива, послушай о славе этого места." In ancient times, in Satyug, there was a king living here who ruled this area, and his name was Suvarna Sen.
много лет тому назад, в древности век, Сати-юги, этим регионом правил царь Суварна Сен. Not Swarna, Suvarna. Не Сварна, а Суварна. But it means the same. So, значение одно и то же. Суварна и Сварна. The king Suvarna Sen was completely all the time absorbed in the performance of ritualistic karmic activities, pious activities, to enjoy good karma in heaven in future life. Он очень серьезно занимался карма-кандой, то есть совершал благотворительную деятельность и различные ритуалы, которые бы гарантировали возможность наслаждаться и после этой жизни. He was engaging brahmanas in performing yagyas, he was giving in charity. Он щедро раздавал подаяния, нанимал множество брахманов, которые от его имени совершали кармаканда яги. He was obsessed with doing some good works to make good karma, so that he, in the future he could enjoy even more. Для него было очень важно сотворить, совершить побольше благих дел, чтобы потом наслаждаться снова. So one day, Narada Muni. Однажды Narada Muni, playing on his veena, играя на своей вине, he arrived there at the palace of Suvarna Sen. Навестил дворец Суварна Сена. He said he was received by the king, who sat him down and worshipped him. Царь достойным образом принял Narada Muni, усадил его, провел ему пуджу. This is the very nice thing about the Vedic culture, that even the people who are just doing the karma, pious activities, they give respect to brahmanas and sadhus, and in this way they can be have a chance to be liberated from their ignorance. В этом кроется огромное преимущество ведической культуры, что даже те, кого не интересует бхакти, но кто занимается кармакандой, они с величайшим уважением относятся к брахманам и к саду, почитают их, и тем самым они потихоньку зарабатывают сукрити, и у них появляется шанс возвыситься над невежеством. Narada Muni said to him, О, Махарадж, Суварна Сен. Narada Muni сказал, О, царь Суварна Сен. Try to understand that you are Atma, the soul. Постарайся понять, что ты душа. You are not this physical body or mind. Ты не есть это физическое тело и ум. And all attempts to enjoy in the material world will result in disappointment. They will be futile. Все твои попытки организовать себе наслаждение в материальном мире будут тщетными, потому что все это приведет к разочарованию. They cannot give lasting, enduring happiness to themselves. То есть вот эти все твои, вся твоя деятельность и вот это поступки, они не приносят никакого удовлетворения твоему истинному я. Камания рабамана нам. Дукахатья сукая ча, пасьетпака випаясам митуни чанам ринам. Шокала. Does anyone know this verse? Кто-нибудь знает этот стих? Камана рабаманам. That means, арамба means taking on some projects, big projects. Арамба, предпринимая какие-то проекты, то есть initiating some worldly activities. То есть начиная какую-то материальную деятельность, предпринимая какие-то попытки что-то устроить. So what is everyone in this world doing? They're very busy. They've initiated some worldly activity and they're absorbed in doing that. Чем заняты все люди в этом мире? Все заняты какой-то материальной деятельностью, предпринимательской деятельностью, какими-то проектами, планами. Then he gives an overview. И затем Нарада проводит обзор of the plan. Планов, которые строят. Митуни чанам ринам. Everyone is thinking, let me find a person of the opposite sex and we'll make a team together. Каждый человек мечтает встретить представителя противоположного пола, который станет его партнером, компаньоном по жизни, то есть чтобы у него была команда. We'll live together in domestic bliss. Мужчина ищет женщину, женщина ищет мужчину, они думают, мы будем наслаждаться семейным блаженством. And a loving husband and wife. Или будет у нас хорошая семья. We'll work together.
Dukahatyai Sukhayacha. In order to get rid of all miseries and attain happiness. То есть каждый человек думает, я сейчас найду себе партнера, будем строить семейное счастье, вместе будем отгонять все невзгоды и призывать в свою жизнь благополучие и радость. But it is the nature of the material energy that pasyapaka viparyasam, when we see over a long period of time the maturity of this project. Но если беспристрастно рассмотреть статистический успех таких проектов за огромный период истории, everyone inevitably achieves the exact opposite of what they set out to do. They get rid of all happiness and acquire lots of suffering. То есть обычно получается все диаметрально противоположно тому, о чем люди мечтают. То есть они приобретают кучу головной боли в своей жизни и страданий. Is it true? Никакого счастья. Это так или нет? Is it true? Yes. Yeah. All the young people say, no, no, we can't. Молодежь говорит, нет, нет. А все взрослые говорят, да, да. All the old people say, yeah, yeah, it's absolutely true. Все в возрасте кивают, соглашаясь, а молодежь с сияющими глазами говорит, да неправда это. Любовь. Pasyat means it is seen, paka viparyasam, that when the plans become mature, the opposite result has arrived. То есть опыт доказывает, и статистика доказывает, что когда их планы зреют со временем, то они очень сильно страдают и очень мало радуются. Nityati deina vittena dula beinatma mrityuna geha patyapta mpashubi kapriti sadisais chalai. You should understand that wealth is death. Mrita is mrita. Narada продолжал. Mrita means wealth, and mrita means death. Продолжал свои наставления цыренку. Ты должен понять, что богатство — это смерть. Vita — это мрита. Why is money death? Почему деньги — это смерть? For this reason, you have very, we all have very limited lifespan. У нас у всех не очень долгая жизнь. То есть жизнь достаточно, это короткий срок. And this human form of life is meant only to attain God realization. Человеческая форма жизни, это жизнь предназначена для того, чтобы осознать Бога. But our entire time is completely eaten up chasing after money. Но все время наше потрачено в гонке за деньгами. And it doesn't matter how much you have. 100,000, 500,000, 1 million, 2 million. One thing is, I always need more and more. И неважно, сколько у вас есть денег, все равно вам хочется больше. Там 1000 будет, 100 тысяч, миллион, 100 миллионов, все равно всегда хочется больше. If you walk around with lots of money in your pocket and gold chains and watches, someone will even come and kill you for them. Когда у вас появляются большие деньги, красивые ювелирные украшения, много налички в карманах, то кто-то тут же зарится на это все и готов убить вас за это, чтобы отобрать ваши деньги. Otherwise, if you don't carry your money, you try to hide your wealth and just wear some jeans and a t-shirt like ordinary person. Но если вы скрытый миллионер, одеваетесь как обычный человек, там какие-то затертые джинсы, футболочку, скрывает все свое богатство. Иронично, что бедные люди всегда одалживают, чтобы одеться побогаче, а истинно богатые люди одеваются достаточно скромно. So they don't carry the money, they put all their money in investments and stocks and things. И разумные богачи, они не тратят деньги попусту, они вкладывают в различные инвестиции, акции. But even at night they cannot sleep. Но даже ночью им не спится. Quickly, let me check my stocks. Надо проверять все время. Are they going up or down? Акции у меня идут вверх или вниз. So this money becomes like a drug and takes over your mind completely. So you have very valuable life and it's stealing everything. So this money is Yamaraj death. Деньги превращаются в пристрастие, в какой-то как своего рода наркотик. И человек теряет голову из-за денег, он теряет нервы свои, здоровье, он не спит, он ничем не может толком заняться, и поэтому деньги действительно становятся для многих подобны смерти. But what do you need this money for anyway? А для чего нам нужны эти деньги по факту? Geha patyapta pashubi. To pay for your house. Заплатить за дом.
your children, на детей, and your dogs and cats, на собачку, на кошечку потратить. But what permanent happiness comes from all of these things? А какую радость принесут вам эти ниже перечисленные вещества? In this Kali Yuga, even all families are fighting with each other. В наш век раздоров, век Кали Юги, даже родственники постоянно и всеми ссорятся. And your dog and cat will die very soon. Собаки, кошки долго не живут. Then you'll be crying. А вы будете плакать, когда очередная кошечка умерла. So, what lasting, enduring happiness comes from any of these things? И какое истинное счастье вы можете извлечь из вот окружая себя кошечками, собачками и родственниками? So only thinking about karma na rabamana nam, initiating the karmic activities, this is coming from avidya, ignorance. Даже сама идея придумать какой-то хитрый план, очередное действие, предприятие какого-то, это само по себе уже является продуктом невежества. So if a sadhu will tell someone, you are in avidya, ignorance. Если саду скажет кому-то, ты в невежестве. We cannot accept it. Для нас это совершенно для эго неприемлемо, эта идея, что мы в невежестве. We think that this word avidya. Нам вот это слово avidya. Is like insult. Неприятно, это оскорбление, честно. I am in ignorance. That's not true. I know all about medieval art history. Думаю, что за хамство так говорить, что я в невежестве, когда я знаток там средневековья вообще все знаю об истории. I know about formal logic and algebra and mathematics, all types of geometry. Прекрасно разбираюсь в алгебре, геометрии. This is not what avidya means. Но авидья, невежество, не подразумевает отсутствие вот таких материальных познаний. The living entities in this world are swallowed by avidya. Живые существа, души этого мира находятся, они проглочены невежеством. So try to understand what it really means. Поймите, что значит находиться в невежестве. We are atma, spirit souls. Мы души. And transcendental. И мы трансцендентны. Beyond time and space. Мы вне времени, вне пространства. Part and parcel of God himself. Неотъемлемая частичка самого Господа. But there is energy maya which completely covers our awareness. Но есть энергия под названием майя, которая полностью вводит нас в заблуждение. That is called the avidya vritti of maya. Вызывает помутнение рассудка у нас. Это называется avidya vritti maya. Avidya vritti means function. The ignorance function of maya, the external material energy. То это вот это действие майи, которое вводит дживу в заблуждение, называется avidya vritti. Now someone may say, but why is Maya doing this to me? А кто-то может сказать, а зачем она так со мной поступает, эта Майя? And the answer is, because we have become Krishna Vimukh. That means we have turned our attention away from God. Она с нами так поступает, потому что мы с безразличием относимся к Кришне. Мы отвернулись от Него. Krishna is like the sun. Кришна подобен солнцу. When you are facing the sun, then there's no question of shadow. But when you turn your back on the sun, then all you see is your shadow. Когда вы смотрите на солнце, вы никаких теней не увидите. Но как только вы отворачиваетесь от солнца, все, что вы видите перед собой, только свою тень. So those who turn away their consciousness, their inclination away from the service of God, then they become covered by the shadow of Maya. И те, кто с безразличием относится к Богу, безразличием относится к идее служения ему, тут же попадает в эту тень Майи. Now Maya's avidya vritti. Вот ее вот эта функция avidya vritti. Has two parts also. Имеет две составляющих. Avranatmaka and vikshepatmaka. Avaranatmaka и Vikshepatmaka. So Avaranatmaka is the function of Maya, which covers our awareness that I am a soul. Avaranatmaka, действие Майи, заставляет нас забыть о том, что мы душа. And then Vikshepatmaka, Vikshep means throwing. А Vikshep, это значит кидать. That which throws our attention, which distracts us into the movements of the material energy. Vikshep, то есть это physical world. Отбрасывает наше сознание, наш интерес на материальную среду, на физический мир. Just like
If you don't do this, but if you were to go to a club. Я уверен, никто из вас так не поступает, но, например, если кто-то из вас мужчин зашел там. Then if you drink alcohol, you may forget who you are. В клуб или на дискотеку вы бы выпили там пару рюмочек, вы бы забыли о том, кто вы вообще. And then if there are some dancing girls there, they may attract your attention. А там, если бы еще танцовщицы появились, то они бы еще отвлекли вас еще больше. So it's not a perfect analogy. Это не идеальный пример. But just to illustrate. One aspect of Maya makes you forget. Видите, алкоголь действует как аварамасмака в рите Майя. Просто вызывает отупение, забывчивость о том, кто я такой вообще. And the other aspect distracts you and makes you look at the dancing of the material element. А викшепа-атмака — это как вот эта мишура вот тех танцовщиц, которые появляются, и уже смотрите куда-то в сторону, и еще больше отвлечены. In this world, you can see, there is only earth, water, fire, air, and ether. Five material elements mixed up by the mode of passion, making so many shapes and forms. В этом мире все состоит из пяти грубых элементов, смешанных там в раджа-гуну и просто принимающих разные контуры, очертания и формы. And all these shapes and forms are moving. И все это движется вокруг вас, как драма. And we are thinking this is my life. А мы считаем это все своей жизнью. It's just the mode of passion shaking up five elements. Это просто гуна страсти, она вот трясет этими, как калейдоскоп, она перебирает этот калейдоскоп разноцветных стекляшек, и они создают новые формы, вот эти пять элементов. But we have forgotten ourselves and we absorbed in this mixture of the elements. А мы забыли, кто я, и вот таращимся на этот калейдоскоп. Ah, I'm going on holiday. Я в отпуск поеду. Oh no, war has broken out. Началась война. Не дадут визу. Help me, I'm dying, I'm sick. Кто-то умирает. Only drama. Это все драма. Five material elements being shaken up by three gunas, especially Raja Gun. Выступление пяти грубых элементов под руководством дирижера Раджа Гуны. So that is Vikshepatmak. Это Vikshepatmak. Distracting aspect of Maya. Отвлекающая функция Майи. It is said that our consciousness is like a crystal. Наше сознание сравнивают с кристаллом. If you hold a red flower by a crystal, then you can see red colors reflecting in the crystal. Если вы поднесете красный цветок к кристаллу, то видите, как он тут же окрасится в красный оттенок. If you hold a blue or magenta flower next to the crystal, then you see those colors in the crystal. Поднесете синий или фиолетовый цветок кристаллу, увидите, как он начнет отражать эти цвета. So those colors in the crystal are not part of the constitution of the crystal itself. Вот эти цвета, которые отражает кристалл, ничего общего с его природой не имеет. So when something appears within something else, which is not part of its constitution, that which is appearing there is called upadhi, a designation. И когда появляется вот такое какое-то проекция, наложение чего-то чужеродного на какой-то объект, это называется упади. And the process whereby an upadhi is superimposed upon something is called adhyas or superimposition. И вот это накладывание, то есть проекция искусственная чего-то чужеродного на что-то называется adhyas. In our consciousness we are thinking, I am male, I am female, I am 20 years old, 30 years old, 40 years old. И в нашем сознании вот постоянно чередуются разные такие упади, отождествления, что я мужчина, я женщина, мне 20 или мне 40. I am from Spain, I am from Italy, I am from Russia. Родом оттуда, я из Испании родом, я из России. So all of these are upadis, designations which by adhyas they are superimposed upon our consciousness. Это все искусственные такие наложения на наше сознание, проекции, ярлыки, которые ничего общего с нами не имеют. And that, to be experiencing the superimposition of the upadis, the designations of Maya, is the state of avidya, ignorance. И вот когда мы принимаем за реальность вот эти упади, вот эти ярлыки, это и есть состояние пребывания в невежестве. So Narad Muni, he said to the Suvana, saying, O king, as long as your consciousness
is filled with these upadis. You have to die and take birth again, and die and take birth again, repeatedly suffering. Sometimes going up, due to doing the good karmic activities, you become a demigod, and after some time you come back down to earth, and after some time you go down into the life of animals and insects, and in this way the souls are moving in samsara chakra, the wheel of birth and death. И Нарада объяснял царю: дорогой царь, до тех пор, пока ты отождествляешь себя с этими ярлыками, ты будешь продолжать рождаться и умирать. Иногда ты будешь воплощаться в более хороших формах жизни, может, родишься как дева, это благодаря благочестивой деятельности. Иногда ты будешь рождаться в низких формах жизни, можешь стать муравьем на какое-то время. But if a fortunate soul has the association of a sadhu, someone who is not in avidya. Но если у душе посчастливится встретиться с садху, с тем, кто не находится под влиянием авидии, he can hear about the path of bhakti. То тогда человек может услышать о пути бхакти. And by hearing from a sadhu, then some shraddha, some faith comes in his heart. И благодаря слушанию из уст садху в сердце человека может зародиться вера. And he can begin to engage in the angers, the limbs of devotional service to Krishna, the Supreme Personality of Godhead. И тогда человек может начать заниматься практикой бхакти, разными ангами, составляющими преданного служения Кришне. Gradually, his consciousness becomes purified of these upadis. Постепенно его сознание очистится от этих навязанных ярлыков, упади. And he begins to realize the beauty of the Supreme Lord. Человек начнет осязать и понимать красоту Верховного Господа. And his heart melts in love. Сердце его будет таять от любви. Every jivera swarupai Krishna nityadas, every soul, it is his constitution to be situated in a loving relationship with Krishna. По природе это предназначение каждой души жить в любящих отношениях с Верховным Господом. And when pure bhakti appears in the heart of the living being, he becomes fully happy forever, and the darkness of illusion, of avidya, ignorance, is completely removed. Когда цветок бхакти полностью распускается в сердце человека, ему больше не будут ведомы никакие страдания, и авидья отступит от него навсегда. Narada Muni said, "O Suvarna Sain, you are very fortunate because you are king, living in this holy place, Navadvip Dham." И Нарада сказал: царь, ты настолько удачлив, потому что ты правишь местностью в этом удивительном месте, которое называется Навадвип Дхама. By engaging in bhakti in Navadvip Dham, one very easily overcomes all offenses. Если ты будешь совершать бхакти тут, Навадвип Дхаме, ты с легкостью преодолеешь влияние реакции любых оскорблений. Because the most merciful form of Sri Krishna, Sri Chaitanya Mahaprabhu, is eternally in this dharm. Потому что самая великодушная ипостась Шри Кришны, Чайтанья Махапрабху, вечно живет тут, на Вадхидхаме. Поэтому, царь, ты должен поклоняться Ему. And very soon you'll attain the perfection of life. И вскоре ты сможешь познать совершенство жизни. So then, Suvarna Sain, he began to chant the holy names. И тогда царь Суварна Сен стал повторять святые имена. Гоуранга, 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 Гоуранга. After some time, через некоторое время, it was night time, and he went to sleep. Поздно вечером царь заснул. And in his dream, he saw. И во сне он увидел. The Panchatattva. Panchatattva. Panchatattva went to his dream. That's why Panchatattva is not with us. Sachinanda Gauri dancing with Nityananda Prabhu.
With Kadada Pandit, Advaita Charya and Shiva Thakur, all associates in a sweet kirtan. Царь увидел Тарату Махапрабху в окружении Тинанды Прабху, Гададар Пандита, Адвайта Ачарьи и Шива Стакура. Oh, there they are. Вот они там танцуют. Jai Sachinandan Gauri. So then, when he saw the golden effulgence, just being touched by the golden effulgence of Chaitanya Mahaprabhu, prema awakened in the heart of the king. И когда его коснулась золотая аура, сияние тела Чайтаньи Махапрабху, царь почувствовал, как в сердце пробуждается любовь к Кришне. But then the very next moment, that scene disappeared. Но ровно через мгновение вся эта сцена исчезла. And it was such a shock to his heart that he woke up. И как только это видение пропало, царь в шоке проснулся. And he was crying. И разрыдался. А, Гаурахари! О, Сачинандан Гохари! When will I see you again? When will I see you again? Было очень болезненно понять, что это всего лишь был сон, как видение. И он стал взывать Господа Гауранги. О, Сачинандан Гохари! Когда же я снова увижу тебя? So then he heard Akashvani, an aerial voice. Затем царь услышал Акашвани, голос небес. When Kali Yuga comes, когда наступит Кали Юга, I will appear in this world. Я явлюсь в этом мире. And you will appear along with me as my associate, Buddhiman Thakur. Ты будешь сопровождать меня, будешь одним из моих спутников, Buddhiman Thakur. So do you remember when we were in the Chandrasekhar Bhavan? Помните, в Чандрасекхар Бхаване? Chaitanya Mahaprabhu, Mahaprabhu told his associates, I want to make a drama. Помните, Махапрабху огласил свое желание поставить театральную постановку там. So he chose one wealthy person. Он поручил одному состоятельному преданному приобрести всю бутафорию, там бороды, костюмы, сцену построить. So who was that? Кулисы. Buddhiman Thakur. Это поручил он все Buddhiman Thakur. So how fortunate he became. Как удачлив он стал. In Satya Yuga he met Narad Muni, and by the mercy of Narad Muni, then he developed Krishna brain, and then he took birth and became a very close associate of Chaitanya. Как удачлив этот царь, что в Сати-йоге он повстречал Нараду Муни, который стал его наставником, и благодаря его наставлениям он проникся чувствами любви к Господу Гауранги и обрел Кришна прему, и позже в Векали пришел на землю, сопровождая Гауранга Махапрабху, участвуя в его лилах. This is the process. Вот это процесс. We should think, oh, I am wandering in Avidya, but I met my Gurudev, and by the mercy of my Gurudev, very soon in the future, I will have a chance to enter into the pastimes of Chaitanya Mahaprabhu. Нам нужно мыслить аналогично, обнадеживать себя, говорить, да, я провел множество жизней воплощений в Авиде. Я до сих пор в Авиде, но я уже повстречал своего Гурудева, поэтому непременно Гурудева выведет меня из этого состояния Авиде, и вскоре я буду в лилах Господа. So when Nityananda Prabhu was telling Jiva Goswami about the power of Narad Muni's mercy on Suvarna Sen, all devotees were saying, Jai, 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 Jai. Когда Нитинанда Прабху рассказывал с энтузиазмом Дживи Госвами об этих лилах, о встрече Нарады Муни с царем Суварна Сеном, все преданные радостно ликовали. And the young Jiva Goswami saw that Srivas Thakur was so ecstatic, he said, Jaja, and he fainted in ecstasy. Джива Госвами заметил, что Шривас Такур вообще упал без сознания от экстаза. Why? Почему? Because Srivas Thakur was that very Narad Muni who delivered Suvarna Sen thousands of years before in Satya Yuga. И был тот самый Нарада Муни, который оказал, одарил такой благой удачей царя Суварна Сену в Сатья Югу. So seeing Srivas Thakur faint, Jiva Goswami became filled with greed. И увидев вот это состояние, обморочное, экстатичное состояние Шривас Такура, Джива Госвами преисполнился сильным желанием. When will I also dance in the kirtan of Mahaprabhu? Обрести возможность танцевать в киртане Гауранги Махапрабху. And Jiva Goswami began to chant the holy names with all the devotees. И вместе с присоединившись ко всем преданным, Джива Госвами запел святые имена. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
he was dancing with the devotees, they looked, and there and then, Chaitanya Mahaprabhu and the Panchatattva appeared in their kirtan dancing with them. И пока преданные воспевали, они увидели, как Шри Чайтанья Махапрабху вместе с Панчататвой проявился в их киртане. So this is now Navadvip Parikrama. Вот это и есть Navadvip Parikrama. To wander from island to island, filled with greed. Oh, Sachinandan Gauri, when will I see you? Absorbed in kirtan. And you may experience, oh, if even for one split second, like a flash of lightning, Mahaprabhu and Dipanchatattva dancing here in Navadvip. It may happen. Есть. It did not happen already, perhaps tomorrow it may. Есть. Это и есть парикрама, то есть благоговением обходить все острова Навадвипы, медитируя на то, как Джива Госвами прошел эту парикраму под руководством Шри Нитянанды Прабху и молиться о том, чтобы Махапрабху явил себя. И может это и произойдет, а если это еще не произошло, может завтра произойдет. All right, I have a serious question. У меня серьезный вопрос к вам возник. There may be some, maybe. Может быть. Among you. Среди вас есть те. Who may be thinking? Кто думает? What is this Gaudiya Vaishnavism? Что это вообще за этот Gaudiya Vaishnavism? It's very strange. Очень странное. Is this some type of anti-intellectual movement? Это какое-то антиинтеллектуальное движение, что ли? It's hard to tell. Трудно понять, о чем это. Because all these people, they seem to be very educated. С одной стороны, люди кажутся адекватными, с образованиями. But they just spend the whole day running around shouting, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Что непонятно, почему целый день напролет они бегают везде и кричат Харибол. Like a bunch of religious fanatics. Какие-то религиозные фанатики. So what happened? Just, а что случилось-то с ними? Did they become crazy? Умалишенные, что ли? Is there something in their food? Может, их подкармливают чем-то странным? That makes them behave in this bizarre way. Ведут они действительно себя очень странно все. So there may be some people that doubt can come from time to time. Я думаю, есть такие, может, тоже среди вас. Ну, такие возникают сомнения периодически. So we want to address this doubt. Поэтому я хотел бы обратиться именно к вам, люди с такими сомнениями. It is not that we don't understand the meaning of life, or who am I, or what is the goal of life, due to a lack of material intellect. Это не то, что мы не понимаем, о чем вообще жизнь и прелести жизни и вообще цели жизни, смысл существования, не из-за того, что мы какие-то недалекие, нам не хватает мирского интеллекта. Because быть как все. The avaranatmik shakti, that is the covering potency of Maya. Что происходит? Вот это аваранатмака шакти Майи, та энергия Майи, которая заставляет нас забыть о том, что мы души. This is a very peculiar shakti. Очень интересная шакти. It is энергия. It is has a function. It is called tapagyan abhav. У нее есть функция, которая называется татва гьяна абхава. Татва means the principle of reality. Татва — это просто принципы такие, уставы реальности. And gyan какие-то каноны. Means knowledge. Гьяна — это знание. So, we are souls. То есть мы души. We are not the body. Мы не есть тело. We are part of God. Мы частичка Бога. All of this is tattva gyan. Это все является принципом таттва гьяны, философского понимания. Krishna is supreme personality of Godhead. Понимание того, что Кришна — это Верховный Господь, это таттва гьяна. Now the word abhav. Слово абхава means it's not a thing. Это не вещь. Abhav means absence. Абхава означает отсутствие. So avidya is experienced as tattva gyan abhav, the absence of understanding or knowledge of reality. Поэтому авидья воспринимается вот этим отсутствием понимания того, что такое реальность, что на самом деле происходит. So, вот отсутствие этих философских пониманий — это и есть авидья. So that means
that even the question does not come. То есть что интересно, что когда человек находится в состоянии невежества, у него он даже вопросы не возникает у него о том, am I a soul or not? Душа он или нет? Is there God or not? Есть Бог или нет? Человек даже не задается такими вопросами, находясь в состоянии авидии. Maybe there is God, but he made the world and he wound it up and he went away. А может человек подумает, ну Бог был, когда-то он завел мир как часы, часы пошли, и он пошел по делам, дела свои делать, а мир вот движется so our ignorance, по инерции. Ignorance is not a thing in our consciousness. It's an absence of awareness. Поэтому невежество это не вещь какая-то в сознании, это наоборот отсутствие осознания, so our, осмысленности, our ignorance, осознанности. It's not even something we can think about. We are not even aware that we are ignorant because it's not a thing. It's an above, an absence. Поэтому невозможно даже задуматься и присмотреться к себе в невежестве мы или нет, потому что невежество это не что-то проявленное, это просто отсутствие осознанности. А если у нас нет осознанности, мы не можем задумываться об этом. Анадья бидья юктасья. And we've been in this state of the absence of таттвагьян, таттвагьян above, for time with no beginning. И в этом состоянии мы находимся с незапамятных времен. То есть нет точки отчета, когда мы оказались вот в таком состоянии невежества. And we cannot get out because we cannot even recognize it or think about it. И вот это преломить это состояние, выбраться из него мы не можем, потому что мы даже не можем понять, что мы в нем находимся. Only if a person who is free from avidya sees us suffering and takes pity on us and enlightens us by engaging us in bhakti, then gradually this avidya can be removed. Только если мы встретимся с человеком, который находится по ту сторону от этого состояния, он не находится в этом состоянии. Если он жалится над нами, увидев наше плачевное положение, и захочет нам помочь, и протянет нам руку, только тогда у нас появляется шанс начать осмысливать, что у нас нет осознанности. Today we are at the Bhajan Kutir of Srila Bhaktivinoda Thakur. Сегодня мы были с вами в Bhajan Kutir, в доме Srila Bhaktivinoda Thakur. He has explained that there are five levels of expansion of consciousness. И он объяснил, что есть пять этапов раскрытия сознания, расширения сознания. Our consciousness, depending on the degree of the influence of Maya, can be either very contracted or more expanded, or more expanded, more expanded. В зависимости от силы влияния иллюзорной энергии, сознание может быть или очень сжатым, закрытым, или очень раскрытым. So, the five stages, или в каких-то средних состояниях между замкнутым сознанием и расширенным. The first one is called Achadita Chaitana. Chaitana means consciousness. So, Achadita means covered consciousness. Achadita Chaitana. Chaitana – это сознание. Achadita – оно закрытое сознание. Скрытое. Then, that is the consciousness of living beings who, due to great offenses, have taken birth in the stavara, non-moving species of life, like trees and grass and mountains, rocks. Это такое замкнутое сознание, это состояние живых существ, которые из-за нехорошей своей удачи, из-за нехороших поступков оказались в телах деревьев, травы, там. Or their consciousness is so covered, practically, that it cannot be even recognized that they're conscious of anything. То есть до них достучаться невозможно. Сознание настолько закрытое, что там даже непонятно, что оно есть. There's some electronic equipment now that you can feel some activity in the nervous system of plants. But just with your eyes, it seems as if these plants and so on, they have no consciousness at all. So that's called Acharita Chaitana, covered consciousness. Сейчас появилось уже электронное оборудование, с помощью которого ученые они пытаются как прислушиваться к растениям, чтобы воспринимать какую-то деятельность со стороны растений. Но для большинства людей растения кажутся просто мертвыми. Там никто не обнаруживает присутствие сознания.
сознание в них. Srila Bhaktivinoda Thakur explains the next level of consciousness of moving living entities. Затем Джангама, Ставра и Джангама. То есть это Ставра, потом Ставра non-moving, Джангама omoving. Ставра это неподвижные живые существа, а затем Бхактивинода Такур объясняет, что этапа выше это движущиеся живые существа. The next level is called Sankuchita Chaitana. Sankuchita Chaitana. Sankuchita Chaitana это следующий уровень состояния сознания. Sankuchita means contracted consciousness. Sankuchita сжатое сознание. So consciousness is detectable there, but it's in a very rudimentary form. То есть вы определяете присутствие сознания в этих формах жизни, но очень видите, что сознание находится в примитивной форме. So that is the consciousness of souls who are in animal bodies. Это уровень сознания душ, существ, которые находятся в телах животных. See? Animals, they have happiness and distress. Вы видите, что животные тоже испытывают и радость, и печаль, и грусть. Even a monkey has some kind of functioning intelligence. He can understand, oh, if I do this, then this will happen. He cannot plan until next year, but but there's some things he can understand. Но вы знаете, что обезьян, if I steal your spectacles, he will give me a banana. Обезьян достаточно там разума, что она понимает, если она украдет очки, то взамен можно получить банан. Понятное дело, за год вперед она не может ничего планировать там свои дела и жизнь, но на какой-то короткий срок все равно там есть достаточно сознания, что она, ну, мы называем их смышленными. So animals, they mainly act out of instinct, but they also have. So they can also learn some things on a very basic level. Но главным образом животные движимы инстинктами, но их тоже можно дрессировать, обучать, воспитывать. But they cannot think about philosophy. То есть обучать, но все равно о философии они думать не будут. If you are reading a book, если вы читаете книжку, and the dog is looking at you, а собака смотрит на вас в это время, the dog is thinking, why is he looking at that thing in his hand? Собака думает, что он так долго смотрит на эту штуку. Why does he, is he gonna eat it? Он будет кушать это или нет? So in that level of Sankuchita Chetana, there's no power of abstract thought. То есть там нет способности абстрактного мышления в таком, на таком уровне сознания. That's why they don't have a developed language and literature. Поэтому они не разговаривают, у них нет поэзии, литературы у животных. So then the next level of consciousness is called Mukulita Chetana. Следующий уровень, более высокий уровень сознания, называется Mukulita Chetana. Just like a flower bud is closed, but when it just starts to open, it's called a Mukulita. Mukulita это just beginning to open. То есть свежераспустившийся бутон цветка называется Mukulita. Он еще в бутоне вжатом, но уже чуть-чуть лепестки приоткрылись. Then there's Vikasita Chaitana. Потом Vikasita. Vikas means opened. Vikas, like a flower which is open. Это уже как распустившийся цветок сознания, раскрытый. And the fifth stage is called Purna Vikasita Chaitana. Purna, fully Vikasita blossomed Chaitana consciousness. И Purna Vikasita Chaitana это полностью распустившийся цветок сознания. So all human beings are in these three categories. That is Mukulita Chaitana, Vikasita Chaitana, and Purna Vikasita Chaitana. Все люди умещаются как раз на вот этот спектр между Mukulita Chaitana и Purna Vikasita. And Purna Vikasita. Mukulita. Mukulita. Yeah, that's what I said. Between Mukulita to Purna Vikasita Chaitana, we fit right in between. Yeah, but I didn't say it. Why not? То есть люди относятся к одной из трех категорий: Mukulita Chaitana, Vikasita Chaitana или Purna Vikasita Chaitana. Yes, okay. So all human beings are in these three. Все люди находятся в этих, в одной из этих трех категорий. Now human beings can be все immoral atheists. Люди могут быть аморальными, нет, аморальными атеистами, да. Atheists who have no morality. То есть атеистами, которые не моральны совершенно. And then the next level is the moral atheists. Those who are atheists, they don't believe in God, but they have some idea of ethics. То есть среди населения есть
аморальные атеисты, а также есть моральные атеисты. Они в Бога не верят, но верят в то, что надо себя хорошо вести. And then you have the moral theists. Потом, if you believe in God, then you must believe in morality, otherwise God will. Потом есть моральные атеисты, то есть если люди верующие, то это подразумевает, что они хотя бы стараются следовать праведности, понимая, что если они будут нарушать каноны праведности, то последуют какие-то реакции. And then there are those persons who not only believe in God, but do something about it. In other words, spend their life doing a sadhana to try to realize God. А также есть атеисты, которые не просто атеисты, они активные атеисты. То есть они не просто верят в Бога, но они еще активно находятся в активном поиске Его и каких-то усилий, чтобы приблизиться к Нему. So they're more advanced because many people think, well, look, I believe in God, I've been baptized, so don't have to do anything now. I'm going to heaven when I die. Эти люди лучше всех, потому что есть такие, как так, крестик у меня есть, меня крестили в детстве. Я верующий, вот умру и вознесусь в рай. А сейчас ничего делать мне не надо. But there are others who think, no, I have to utilize my life, I have to strive to serve and please God. Но есть люди, которые понимают, они хотят активно самосовершенствоваться, они хотят делать что-то для Бога. So they are higher, they are the sadhakas, practicing. То есть это активно практикующие духовные люди, садаки. And then there are those who've attained the divine transcendental emotion. The spiritual energy has entered into them, and they are awake and alert to the beauty and the pastimes of Krishna. А выше их это уже сидхи, это совершенные личности, просветленные, пробужденные, их сознание уже озарено духовной внутренней энергии Господа, они видят Господа. So now we'll see how these different types of human beings fit into the three categories of Mukhalita, Vikasita and Purnavikasita. И сейчас мы рассмотрим, как эти разные категории людей, атеисты, атеисты и так далее, как они, как разместить в эти три категории Mukhalita Chetana, Vikasita Chetana и Purnavikasita Chetana. So, the immoral atheist, аморальные атеисты, and the moral atheist, и моральные атеисты, both are in the category of Mukhalita Chetana. То есть все атеисты помещаются в Mukhalita Chetana. Because whether they believe in doing good or not doing good, their consciousness has not expanded enough to accommodate the necessity of God's existence. There must be a God. Неважно, верят они в хорошее или нет, их сознание достаточно сжато, оно не вмещает в себя даже концепцию существования Бога. Поэтому все атеисты, и хорошие, и плохие, они в категории Mukhalita Chetana. Then, when the consciousness expands somewhat and becomes vikasita, then a person feels very strongly there must be a God. Когда сознание начинает раскрываться, у человека появляется твердая убежденность, просто такая вера, что обязательно Бог есть. So he is a moral theist. И такой человек это моральный теист, верующий. If he has the association of a saint, then he becomes inspired to do a spiritual practice every day. И такого морального верующего легко вдохновить на духовную повседневную практику. То есть благодаря общению с возвышенной личностью такой человек будет активно позитивно меняться. But his consciousness is still in the category of Vikasita Chaitana, with the one who believes in God, but he's doing nothing. Because he's still on the same level, he just had good association to give him some good sense. But his consciousness is still in the same place, more or less. Но сознание его все равно в этом полураскрытое, потому что да, у него уже здравый смысл активен, он понимает, что Бог есть, но он еще недостаточно развит. But by practicing gradually, engaging the senses. Но когда он активно работает над собой и совершает практику бхакти, он задействует чувства в служении Богу. Then the vritti, the function of Krishna's spiritual energy, enters into his mind and senses. То тогда уже vritti, влияние духовной энергии Кришны, начинает проявляться в его сознании, в его чувствах. If you take a piece of iron and put it in a fire and leave it there, after some time, the energy of fire pervades the iron. And when you take out the piece of iron, then it's red hot like the fire. It acts exactly like fire.
Если вы возьмете железный пруд, положите его в огонь и оставите его там на долгое время, то оно раскалится до состояния уже подобного самому огню. Но будет, достанете его оттуда, он будет раскаленное, жаркое и со свойствами уже таким присущими самому огню. You can experience when you're on parikrama, fully engaged in bhakti yoga from early in the morning till late at night, that the quality of your consciousness is expanding and your vritti of your senses, everything is being purified. Вы все субъективно имеете этот опыт, допустим, во время интенсивных ретритов или парикрам, когда с раннего утра до поздней ночи вы задействованы в практику бхакти, вы чувствуете, как чувство очищается, вы возвышаетесь, становитесь одухотворенными. Gradually then the consciousness becomes fully blossoming, purna vikasita chaitana, and that is the stage of bhav. И когда человек активно продолжает так совершенствоваться, то со временем сознание раскрывается полностью и становится пурна викасита чайтана. Это уже состояние бхавы. And the effect of the sadhana bhakti to attain bhav is that it removes avidya, the absence of tattvagyan, awareness of reality. И влияние, которое оказывает садхана, процесс, целью которого является достижение бхавы, это как раз убрать состояние авидии. So we are not an anti-intellectual movement. Поэтому мы никак не являемся антиинтеллектуальным движением. But we know that abstract philosophical conceptions don't have the power to remove the covering of avidya. Но мы просто прекрасно понимаем, что абстрактные всякие философские идеи не имеют способности отогнать состояние авидии. But when all the senses are absorbed in the service of Sri Krishna, then only this can remove avidya and awaken our transcendental knowledge. Только вот это регулярное вовлечение, задействование чувств в служении Кришне может помочь в процессе вот этого изгнания авидии. So we are not crazy or fanatical. Поэтому мы не фанаты, мы не умалишенные. But the conclusion, мы не антиинтеллектуалы. The conclusion of Vedanta, that is the Vedanta, the conclusion of all the Vedas. Вывод Веданты, то есть самого высшего заключения всех ведических писаний, is Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama Eva Kevala, Kalo Nasteva, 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 Vijayanyata. By loud chanting of the Holy Name, then all ignorance is removed. То есть громкое воспевание имен Господа как раз избавляет человека от влияния иллюзии и невежества. Because today we have visited the home of Srila Bhaktivinoda Thakur. We want to hear some words from him. Так как сегодня мы посещали дома Шрилы Бхактивинода Такура, мы хотим услышать слова мудрости Шрилы Бхактивинода Такура. Махапрабху призывает всех, просыпайтесь, спящие души, просыпайтесь. How long will you sleep being covered by the energy of Maya? Как долго вы собираетесь находиться в дреме, находясь под влиянием иллюзорной энергии? You think that you are very comfortable, but you are sleeping in the lap of a witch. Вам кажется, что вам очень комфортно, но вы спите на коленях у ведьмы. And she's torturing you. Эта ведьма мучает вас постоянно. Yeah.
Когда вы находитесь в лоне мамы, вы молитесь: «О Господь, вызволи меня отсюда поскорей». I promise, when I'm born, I'll serve you. Я обещаю, как только я выйду на свет, я буду служить тебе. But then you were born. Но потом вы рождаетесь. And you forgot all about Supreme Lord. И забываете все о Господе. Everyone was going, ку-чу-ку, ку-чу-ку. А теперь вас все ласкают. Ку-чу-ку-чу-ку, если маленький мой. Какой ты лапушка хорошенький, маленький такой. And in this way, you have remained Avidyara Bhare, under the heavy burden of Avidya. И вы забываете о Боге и находитесь под тяжким бременем, под этим грузом Авидии, невежества. By turning your consciousness away from Krishna, you have become enveloped in the abhav, the absence of awareness of God. А забыв о Кришне, вы просто в этом замкнутом круге находитесь, Авидии. In this whole world, who else is your real friend but me? Кто еще может считаться вашим истинным другом в этом мире, кроме меня? You think, oh, I have many friends. Вы уверены, что у вас много друзей? But what do they do? Oh, do you want to go to the cinema? А что у вас друзья просят сделать? Сходить в кино с ними? They're not friends. Они наоборот как враги, они держат нас в плену материальной энергии. Only Gauranga Mahaprabhu and his associates are our real friends. Поистину лишь Гауранга Махапрабху и его спутники — это наши истинные друзья. Avidya of Maya. Пришел с лекарством, которое может излечить всех от Майи. Just take this medicine. Он просит всех, примите это лекарство. What is that medicine? Что это за лекарство? Hare Krishna, Hare Krishna. Вы должны выпрашивать у меня это лекарство. О, Махапрабху! О, Махапрабху! Please give me. Пожалуйста, дай мне. The pure holy name. Чистое святое имя. Chaitanya Mahaprabhu and begged him, please give me the pure holy name. Шрила Бхактивинода поет, говорит, я припал к стопам Чайтани Махапрабху, выпрашиваю у него Шудханам. And Mahaprabhu said, yes, take this name. Махапрабху сказал, хорошо, бери этот Шудханам. Take this medicine which will destroy all Avidya. Прими это лекарство, которое разрушит всю Авидью. Which will take your consciousness, which was a Mukulita Chaitanya, and open it, make it Vikasita Chaitanya.
Vikas and the Purna Vikas. Излечит себя и то есть создание Сакалита Чейтана превратится в Пурна Викасита Чейтана, полностью распустившимся. Are you ready to take the medicine? Вы готовы принять лекарство? You are feeling a little bit exhausted from all the kirtans from morning to night. Я подозреваю, что уже три дня напролет вы активно участвуете в парикраме, может вы подустали от постоянных киртанов с утра до ночи. So we're ending a little bit early tonight. Сегодня я решил завершить программу чуть пораньше. Just go back and rest. Чтобы дать вам возможность как-то выспаться. So you'll be refreshed. Чтобы вы посвежели. We have three more days of parikrama. Осталось еще три дня на парикраме. And if you apply yourself fully in all the activities of this parikrama, then you will experience by the end of the week how your consciousness has become vikasita. И если вы будете активно Пурна Викас участвовать в этой парикраме, сейчас освежитесь, наберетесь новых сил и рывком завершите все, то вы почувствуете, как распустится сознание к концу этой парикрамы. Even a little bit of vikasita. Даже если оно хоть немножко распустится, completely change your life. Это уже гарантирует полную трансформацию жизни. And then next year come back a little bit more. Даже если в этом году чуть-чуть произойдет, сознание раскроется шире, а в следующем году еще шире раскроется. I have done this parikrama every year for 30 years. Я уже в течение 30 лет совершаю эту парикраму. Понемножку, за 30 лет. After some time you will understand what we are doing. Со временем вы поймете, чем мы тут занимаемся. Jai Shishi Guru Gauranga Gandhava Gagiridhari Shishi Radhanagari Jukhi Jai Pristom Vishnupare Stoda Sada Shishi Manupunukachari Vanishla Bhaktinantaranga Jai. Itilila Pristom Vishnupare Stosmat Bhaktinanta Swami Prabhupada Ki Jai. Itilila Pristom Vishnupare Stosmat Bhakti Pragyan Keshwar Swami Maharaj Ki Jai. Jai Sila Bhakti Sthana Sartakura Jagar Guru Shri Prabhupada Ki Jai. Mahabhagapashi Gokshara Swami Maharaj Ki Jai. Chattamura Swami Sajan Thakra Bhakti Nod Ki Jai. Sri Rupanuga Gauri Guru Bhakti Ki Jai. Krishna Krishna Chaitanya Pavanitana Chedvedi Karara Shiva Sari Gaur Bhakta Vrinda Ki Jai. Jivari Man Ketamana Gauru Manu Ki Jai. Harinam Sankirtan ki jai, Kandachi me Bhaktan ki jai, Sisi Vyadi Govindu Gopinath Manan Monju ki jai, Mata Kari Vaishnam Vindu ki jai, Swagana Bhakta Vindu ki jai, Tinavritam Prakrama ki jai, Manasrasa Sprisho Bhano Nandini Sumati Dharani ki jai, Aya Gauru Premanandari. Vrindaye Tulasi Devyai, Priyai Kesava Secha, Krishna Bhakti Pari Devi Sajati Namon. Jaka patam vyascha, kripa sindhu vayevacha, paritanam pavanilyo, vaishnavibhyo namo.
Джозеф Кінг! Джай!